Всем привет, с вами Денчик, и я продолжаю играть в Day Air Premium. И сегодня я, начинаю первую серию. Да, я уже делал серию, но это была не серия, это так-то было только знакомство. Так что сейчас будем делать серию, первую серию, я не знаю. Ну, ребят, мне нужно было поесть, я вот сейчас вот хочу взять яблоки почему-то. Не знаю почему, просто хочу. Так, я уже пить хочу, ребят. Надо посмотреть, что. Я тут больше ничего не найду. Гастроном. Давайте сходим. Вы пишите комментарии, смотрите тоже видео. Если что, я тоже буду... Если мне вот комментарии некоторые из вас понравятся, то я их буду брать себе. И что-то мне кажется, что я скоро сдохну. Не знаю почему, ребята, мне так кажется. У меня вода есть. Да. Жажда минус 35. Ой. Так. Все, попили. И сейчас давайте... Их можно съесть? Придется есть. Так. Ой-ой-ой-ой. Я там болезни никакие не получил. Вот и хорошо. Так, давайте сейчас сходим в магазин и купим что-нибудь. Мне все-таки нужно что-нибудь купить. Шаурма. Все, так не знаю. Ну ладно, давайте купим, например, вот... Что в наборе химика есть? Разные чашки, посуды необходимые. Чё? Альфа-цилон. Этот препарат излечает травмы, болезни и снимает все негативные эффекты. Охо-хо, нюшки, хо-хо. Ну ладно, мы это пока что не будем с вами покупать. Вот мне почему-то хочется себе посмотреть что-нибудь. Транспорта не смогу никакой купить. Навыки тоже не смогу никакие купить. Я могу себе землянку купить, но не знаю, зачем она мне нужна. Кстати. Сколько эта землянка зависит? Бонус склонных 100%, защита от радиации 50%. Увеличивает длительность хранения еды, хранящейся в лагере в 2 раза. Ну ладно, ребят, я ничего не буду покупать. Я сейчас схожу в гастроном. Ну ладно, давайте сходим в гастроном. Должны еще делать. Посмотрим, что тут есть. Ой, огненный овощ. Радиация 14. Нет. Ребят, напишите в комментах, это хорошо или плохо. Но я думаю, что это плохо. И, кстати, чувак, вот ты мне там говорил про сабы, но, чувак, я ж нубик, я еще не знаю, что такое сабы. Ты что, объясни мне. Вот давай прям в комменты мне потом пиши. Прям сейчас, я даже не буду ничего делать. Пиши мне в комменты, что такое саб. Я жду, ребят. Вот. Давайте, я жду того чувака. Все, давай. Если ты написал, все, я продолжаю играть. Окей. Кровотечение случайно зашел. Ну ладно. Вы давно не сохраняли игру, рекомендую вам сохраниться. Ну да, это хорошая вещь. Давайте пойдем к нашему лагерю. Чувак, давай пиши, если не написал. Так что вот, давай. Я жду тебя. Все тебя ждут, короче. Что это? У меня костер погас? Да, ребят, у меня погас костер. Прикольно. О, водяра, давайте сейчас забухнем. О, как забухнули с вами, ребят, короче. О, хорошая, ребят. Ой, ё-моё, Ребят, я спать хочу. Ребят, я хочу спать. Прикольно я напился. Ну ладно. О, компоненты я еще вот это не порвал, ничего. Так, буду рвать и резать. Давайте разожжем костер. И сейчас я буду... Ой, чуть не попил, ребята. Вы меня, конечно, простите, что я иногда так туплю очень сильно.
Ну, ребят, я ж первый, который может еще... Я даже играть-то почти не научился, ребят. Вы чё? Ну, не надо на меня гнать. О, что это? Травление плюс 3, усталость минус 30. Ну, давайте что ж делать? Придется. Так, а я пока что хочу посмотреть, что мне еще можно сделать. Давайте зайдем в схемы. Я также говорю, эта серия будет пока что не очень долгая. Я потому что сегодня еще не знаю, может быть, я и вторую сделаю вечером. Мне потому что еще уроки надо сделать. Так, шитье. Ох-хо-хо. Ну, у меня пока что есть вот это вот. Так что мне 50%. Я его даже починить-то не могу. Конечно, прикольно. Я его даже починить не могу. Сегодня я хочу попробовать на кого-нибудь поохотиться. Но прежде чем посплю. Ждем, ребят. Я буду спать. Ребят, я, короче, все, я вам перезвонил. Я поел, поспал. Давайте попробуем поохотиться. Тут уже можно встретить крысу. Что будет, если мы ее встретим? Хочу узнать. Ой, ночь настала. А почему я ночью долго ищу? Вот напишите мне, почему я ищу долго ночью. Ребят, просто прямо сейчас возьмите и напишите, почему я очень долго ищу. Особенно ночью. Похоже, мне так еще долго придется делать. Да не, реально, ребят, что так долго? Не понял. О, крыса. Прикольно. Давайте стрелять в пистолет. Все, получи. О, тушка крысы? Что? Серьезно? Испортится через 2 дня съесть. О, можно пожарить? Ну давайте тогда я возьму. Ребят, мне понравилось. В принципе. Че, давайте попробуем. Я реально сейчас вот взять прямо крысу зажарить. Не съесть, а пожарить. Да, серьезно, жареная крыса. Прикольно. Ладно, пошлите, уже утро. И я должен... Сушеная рыба? Что? Сушеная рыба. Что она дает? Голд минус 15, жажда плюс 5. Поднимем. О, части велосипеда. Давайте возьмем перчатки, возьмем бумагу, возьмем. Я бы, конечно, попил. Испортится через 6 дней. Давайте сейчас. Ой, извините, ребят. Мне придется периодически ее передвигать. Ну, давайте ее съедим, что ли. Ниху. Извините, ребят. Нифига себе она дает. О. Так, я лучше вот это возьму, вот это гвозди берем. Мы сейчас вот с вами будем все прям разбирать тут. Смотреть. Тут гнилые овощи. Ну, я их на всякий случай возьму. Что-то ничего не нашел. Ты что, вообще офигел? Ножик. О, нормально. Давайте куртку возьмем. И вот это возьмем. Разобрать инструмент. А у меня есть инструмент. Давайте его разберем. Что ли? И что-то мне кажется, что мне уже очень тяжело, ребят. Такое ощущение, что мне уже тяжело. Мне просто-напросто тяжело. Так, смотрим, что тут. Сухари, гвоздь, мебель, разрушенная печь. Печь, сахар. Ну, не понял, что это такое. Сейчас узнаем, ребят. Сейчас я по-бырому сюда сгоняю, ребят. Че ты не бежишь? Давай, беги. Давай, объясни мне. Это точка сохранения. Давайте сохранимся. Получи бонус 50 крышек. Перейди в группу. Нафиг. Ребята, я сейчас не буду, конечно, в группу. Грязная вода, дрова, сухари.
Свиная консерва. О, свиная консерва. Я ради нее буду только тут сидеть. Мне кажется, что я уже перегружен. Нагрузка уже 84%. 87% нагрузка. Давайте, ребят, что-нибудь выкинем все-таки. Из еды? Вот из еды я это выкину, это выкину. О, у меня еще вода чисто есть? Я не знал. Ну да ладно. Давайте. А, она мне еще и жажду дает. Мне не очень нравится все. Так. Вот. Я не знаю, что мне выкинуть. Давайте вот это выкинем. Вот это, вот это, вот это, вот это. Вообще у меня много всего. Вот это выкинем. Вот это выкинем. Вообще оно нам не нужно. И вот я что-то думаю, чтобы отправиться в путешествие наконец-таки уже. Посмотрим, что тут рядом. О, давайте в Никель, кстати, сходим, ребят. Я что-то хочу в Никель сходить. Гастроном. Если ничего, пойдем сюда, поспим. Ой, я сейчас приближу. Сейчас он придет у нас. Так, дорога. Как раз уже пораспимся. А, наверное, знаете что? Наверное, у меня потух костер, ребят. Я еще плюс и топор выкинул. У меня потух костер. Как там не очень. Я еще и веду поиски зачем-то. Ребят, вот объясните мне, зачем я веду 9? Какая пустошь? Мне нужен лагерь. Вы что, ребят? Ребят, я тут без лагеря не выживу. Давайте разжигаем быстро костер. Мне еще и спички остались. Не очень как-то я начал серию. Ну ладно, давайте сейчас воды. Тут у нас уже вскипятим всю воду. Теперь я съем рыбу. Попью нормально воды и уже лягу спать. Ребята, вы, конечно, мне тоже пишите в комментах, чтобы я что-нибудь еще делал. И, скорее всего, сегодня выйдет уже 2 серии. Ну, я так думаю. Может быть и 3-4. Ну, я не знаю, я так особо обычно по 1 серии в день. Но сегодня, может быть, будет традиция по четвергам там по нескольку серий. Там по 3, по 4. Вот я, короче, поспал. И сейчас я с вами прощаюсь. И у меня уже 10 черепков. Ну ладно, всем удачи, ребят, и всем пока.